Всем привет! Это канал Реальная Качалка. Сегодня тема нашего разговора это будут ответы на ваши письма и ваши сообщения. Мне такой вопрос задали интересный. Вот вы там Реальная Качалка, рекламируете не натурпродукты, таблетки всякие от кашля и подобных вещей. Парень спрашивает, чем можно лечиться именно из натурпродуктов, то есть, например, чай от боли в горлах или бронхиты, то есть такие вещи. То есть, что вы рекомендуете, например? Мы рекомендуем бронхофит, чаи. Именно бронхофиту такого плана. Это чаи без пакетов, то есть насыпал просто сразу вот. Я вам покажу. Идет вот так вот. Видите, то есть насыпал просто вот. Эту траву можно вот, видите, вот брать. И вот этот чай, это пакетированный. Чай идет в таких вот. Тут много пакетиков, 20 штук. За раз пьется 2 пакета. Вот так они выглядят. Именно есть много. Это это получается сбор трав. Именно реально помогает от болей, лечит бронхи, дыхательную систему. За раз пьется 2 чайка. Вот таких вот, если брать. Я беру пакетированные. Но многие говорят о том, что беря вот эти, вы то есть видите точно, что тут, например, нормальная трава. В пакетах вы же не будете там смотреть. Вот список трав, которые здесь присутствуют. Сразу обращайте внимание на срок годности. Это немаловажно. Вот, например, на этой пачке снизу вот я вижу сразу. Так, пьется он 3-4 недели. 3-4 недели пьется 3 раза в день. Заваривается он. На стакан 2 пакетика, как я и говорил. Все, ребятки, всем спасибо за внимание. Не болейте. Это была Реальная Качалка. Ставим пальцы вверх.